Эта песня посвятила женщинам села. Коробки, как в городе асфальт, а избенки скромные, робкие, мне их очень-очень жаль, что стоят они в сторонке и теснят их гаражи, как хозяйки-старушонки доживают свою жизнь. Возрождать пора деревню, строить новые дома, где и газ, и отопление, но как раньше терема. Вот такое стихотворение написала, посвященное селу.